нас начинается осень. Хочу интернет посмотреть. Громыхает и громыхает. Думаю, надо выйти, наверное, молнии какие-то. Так, на дальний радиус уже настроила. Голубое небо на самом деле серое. Надо мною. Дождик так нету. Серая надо мной. Сверкает. Нам лучше отдать. Ага. Что-то не получается снять. Где-то раз и быстренько сверкнуло. Сейчас я думаю, может под крышу сверкает, но видимо не так темно. Лил бы, все равно бы не намочил. Если дождь польет, могу за зонтом сходить или за курткой. Ой, как мне это нравится. Ветер. Как бы деревья не сломались. Мы сейчас не свалили. Воронеж.
Москве уже, видимо, дождь прошел. Там было темно. Я убирала морковь и свеклу. Ты могуч, ты гоняешь стаю туч. Больше я не помню, что. Ого, что там сверкать начал. Так, проявляются именно тучи. Прохладненько. Дождик так более-менее пошел. Пойду опять под крышу. Это я люблю, когда темнеет, да, но тут просвет, света мало, какие фары машин. Уже чувствуется, да, темнеет. Надеюсь, это не град. Нет. Луна вот так вот у меня низко не идет, вот крыша дома, и луна идет садится, поэтому не видно с окна. Ну чуть-чуть бывает повыше. Наверное.